Как говорят животные? Канал Крохофан для самых маленьких. Змея говорит ш-ш-ш. Ш-ш-ш. Индюк говорит кулды-кулды. Кулды-кулды. Медведь говорит рррр. Рррр. Муха говорит ж-ж-ж. Ж-ж-ж. Пчела говорит з-з-з-з. Пчела говорит з-з-з-з. Соловей говорит фью-фью-фью. Фью-фью-фью. Волк говорит у. У. Воробушек говорит чик-чирик. Чик-чирик, чик-чирик. Ворона говорит кар, кар. Кар, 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 кар. Голубь говорит гур-гур. Гур-гур, гур-гур. Гусь говорит га-га-га. Га-га-га, га-га-га. Ёжик говорит фыр-фыр-фыр. Фыр-фыр-фыр. Козочка говорит ме. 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 Корова говорит му. Му. Котик говорит мяу-мяу. Мяу. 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 Кукушка говорит ку-ку. Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Курочка говорит ко-ко-ко. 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 Лев говорит «ррррр». Лошадка говорит идаго. Иго-го. Лягушка говорит ква-ква. Ква-ква. Мышка говорит пи-пи-пи. Пи-пи-пи. Овечка говорит бе. Бе. Ослик говорит и-а. И-а, и-а. Петух говорит кукареку. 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 Свинка говорит хрю-хрю. Хрю-хрю, хрю-хрю, хрю-хрю. Слон говорит тру-ту. Тру-ту-ту. Тру-ту-ту. Собачка говорит гав-гав. Гав. Сова говорит уху. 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 Уточка говорит кря-кря. Кря-кря, кря-кря. Цыпленок говорит пи-пи. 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 Не забудь подписаться и поставить лайк.